палатка «Берег» упаковывается в картонную коробку. И дополнительно палатка еще предварительно заворачивается в пупырчатый целлофан. Чехол палатки «Берег» уже представляет собой такую добротную, хорошую сумку. Сделана из ПВХ материала. Имеются такие вот стяжки на фастексах для уменьшения объема палатки. Две вот посередине. И по два фастекса также с ремнями для утяжки с каждого края. Здесь и здесь. По центру имеется большая такая молния во всю длину сумки с двумя бегунками. Такая мощная, крупная. Палатка в этот чехол уже складывается без каких-либо проблем. Потому что раскрыли молнию, и чехол широко раскрывается. Ремни также можно регулировать по своему желанию, кому как надо. Достаточно удобный чехол для переноски палатки. Как можно просто сумку в руку взять, перенести. Также можно закинуть на одно плечо, либо на два, как рюкзак переносить. Итак, в чехле находится сама палатка. Убираем ее в сторону пока. Имеется вот такой вот чехол с 4 раскладными стойками. Два вот таких вот органайзера. Потом поближе их посмотрим. И стеклоткань. Вот в таком вот чехле имеется. Стеклоткань предназначен для укладки под печь. Внутри чехла еще имеется вот такой вот карман на молнии. Сейчас посмотрим, что в этом кармане находится. Так, имеется веревка для растяжки палатки. Два вот таких вот отрезка. Имеется ремкомплект. Материал для хаба, вот такая вот петля. И имеются колышки, тоже вот в таком вот чехле. Колев достаточно много. Коля представляет из себя вот такую вот арматуру, достаточно толстую, рифленую. Один край просто заостренный. Достаточно такие крепкие. То есть их можно забивать в мерзлую землю, не боясь, что они там согнутся или как-то поломаются. Это вход в палатку «Берег». Молния имеет вот такую защитную юбку. То есть сверху вот такой нахлест идет, а снизу уже наоборот. Вот такой вот нахлест. То есть эта юбка защищает от ветра и от снега, чтобы молния не промерзала. На молнии имеются две вот такие вот, два бегунка, две собачки. Для удобства на них сделаны вот такие, я не знаю, как они правильно называются, ну, назовем их две веревочки. Достаточно удобно расстегиваются. Тоже двухсторонние. Дальше москитная сетка. Она выполнена уже на втором тенте. Тоже имеет два бегунка. И сама дверь уже вот во втором тенте. С противоположной стороны имеется вторая дверь. Внутри палатка имеет такой шикарный белый вид. В палатке очень светло. Кажется, как бы уютнее даже. Крыша палатки «Берег» имеет тоже такой вот шов. Не знаю, насколько он герметичен. В дождик я с этой палаткой не попадал.
Швы на этой палатке выполнены достаточно качественно. Намного качественнее, чем на предыдущей палатке. Швы здесь уже проклеены термоизоляционной лентой. Вот на петле ее видно даже. Если в предыдущей палатке в шве на крыше были видны четкие следы от иголок, то есть отверстия прям, то здесь вот смотрим шов, тоже на крыше. Все аккуратно выполнено. И никаких отверстий не видно уже. Достаточно все так герметично сделано. Но еще раз хочу сказать, не знаю, как будет пропускать он или не будет пропускать влагу. В дождик с этой палаткой я не попадал. Юбка у палатки «Берег» широкая. Даже вот сейчас можете видеть, насколько она шире. Здесь вот она. Вот. И здесь она какая широкая. Имеются вот такие вот большие петли. То есть без проблем любой колышек сюда можно вставить. С каждого угла имеются эти петли. По углу, посередине. Хорошо очень растягивается. Также петли имеются вот на москитной сетке. Вот такой вот защитный клапан, который также на липучке открывается. По бокам и сверху клапана имеется вот такая вот юбка, которая также защищает от воды, от ветра, от снега. Клапан открывается, также сворачивается. И здесь уже сделаны не обычные завязочки, а вот такая вот большая пуговица с петлей. Дальше идет уже пленка такая. Это из какого-то силикона, точно вам не скажу, сделано. По утверждению производителей выдерживает до минус 50 градусов. При необходимости его также можно снять. Он также выполнен на липучке. Достаточно крепкий такой. Не тянется. Дальше сделан еще один клапан. Открываем этот клапан. Сделан на молнии. Дальше уже идет внутренний тент. На внутреннем тенте сделана москитная сетка. И еще один клапан. Все, и получается полноценное окно. Также имеется стойка для проветривания. С противоположной стороны тоже такое же вот окно имеется. Так вот оно выглядит изнутри. Разделка под дымовую трубу уже выполнена на самой крыше. Имеется вот такой вот защитный клапан. По бокам тоже такие имеются юбки защитные. Для удобства его открывания уже необходимо сложить одну сторону, потому что палатка высокая и рукой не каждый дотянется. Все, одну сторону сложили, спокойно можно дотянуться и открыть этот клапан. Сворачиваем его. Также имеется такая большая пуговица с петлей. Застегивается. Ну, застегну пока с одной стороны. Тоже получается небольшой отрезок трубы. Или, возможно, не трубы, а просто полоса так согнутая. Я не знаю точно. Сам клапан вот этот вот защитный. Кстати, это не просто вот такая вот ткань Оксфорд. А с одной стороны это ткань Оксфорд, а с другой уже такой, как брезент, усиленный такой материал сделанный. По контуру тоже имеется вот такой вот антигорючий материал. С внутренней стороны имеется вот такой вот клапан. Тоже вот на таких пуговицах.
на липучке. То есть вот так вот он сворачивается, застегивается вот на таких вот пуговицах с петлями. Кстати, вот этот вот внутренний клапан тоже с этой вот стороны это материал Oxford 210. Так, а вот с внутренней стороны этот клапан тоже сделан из такой, как брезент, не брезент, я точно не могу сказать, но такой, из такой плотного тоже материала. То есть он двойной, сшитый так, что защищает от пореза, от прокола вот этой вот острой кромки трубы внутреннего тента. И как я понял, как и написано на сайте производителя, вот эта вот разделка под дымовую трубу, у них она как бы запатентованная, что ли, как я понял. И достаточно вот так вот удобно. Просто отстегнул этот клапан, оп, закрыл. Что с наружной стороны тоже вот. Друзья, с одной стороны палатки снизу имеется вот такой вот приточный клапан, который имеет форму кармана. Снизу имеется липучка, то есть вот так вот он отстегивается. Такая вот имеется растяжка, стоечка, фиксируется. А внутри находится вот такая вот москитная сетка. Вот как выполнен он внутри палатки, на внутренней теннисе, то есть на липучке. Также вот большой пуговицей фиксируется на петле и москитная сетка имеется. Даже внутри имеется вот такая вот бирка во всем описании палатки. Хабы палатки «Берег» тоже металлические. Каркас, в отличие от палатки «Уралзонд», уже идет алюминиевый. Толщина либо 10, либо 11 миллиметров. Где расположены хабы, имеется тоже вот такое вот усиление материала. Каждый луч каркаса тоже вставлен вот в такой вот как бы карман. И в углу тоже имеется такое вот усиление. Ну, на первый взгляд материал такой более качественный. Вот эта вот стропа. Нету таких вот всяких размахрений, как у палатки «Уралзонд». С наружной стороны хабы также вот они усилены материалом, прошиты дополнительно светоотражающим материалом. Имеется вот такая вот подвесная полочка. Что-то можно уже положить сюда небольшое. Можно фонарик положить, чтобы светил он вниз. С одной стороны имеются вот во всю длину такие вот кармашки. Вот сетчатый карман из такой прозрачной пленки, опять сетчатый, пленка, и так вот попеременно идут. Всего раз, два, три, четыре, пять, шесть, семь, 8 карманов. По углам имеются вот такие вот карабинчики с каждой стороны. 4 карабина в каждом углу. То есть можно натянуть какую-то веревку и также сушить, там повесить свои вещи. Здесь вот такие замечательные органайзеры. Крепятся они на такой вот липучке, которая расположена под окном с одной стороны и также вот с другой стороны. Органайзеры имеют достаточное количество кармашков. Вот тут раз карман, 2 кармана. Вот такие вот на липучке 3, 4 и еще один кармашек. Вот такой на молнии. Эти вот тут с прозрачной пленки. Достаточно классные, удобные для всяких вещей, там мелочевки. По периметру всего одна, то есть пристегивается он на молнии. Вот такая вот имеется молния, тоже которая расположена на неком удалении от земли. Молния находится не прямо на земле, а вот приподнята. Ну, примерно здесь, не знаю, сантиметров 8, наверное. И по моему мнению, на мой взгляд, с молнией намного удобнее. То есть вот так вот прям
быстро оно пристегивается, нежели мучиться с липучкой. Также, друзья, здесь тоже можно не переживать, то, что вода попадет через молнию, нет. Потому что она вон на достаточном расстоянии находится, на достаточной высоте находится от земли. Также, друзья, на обеих палатках одна из сторон, она может открываться, то есть вот так вот подниматься вверх. То есть вот палатка берег, вот тоже один из нюансов. Вот палатка берег, да? Вот с одной стороны идет молния, она прям проходит вот до самой земли, чтобы открывать одну из сторон. И на молнии имеется вот такой вот опять защитный клапан. То есть от ветра, от дождя, от снега. Сейчас я открою одну из стенок на каждой палатке. Но для этого понадобится нам стойки. 4 стойки, в каждой палатке они идут в комплекте. Берег, они выполнены из алюминия. И вот такие вот складываются. В сложном виде имеют вот такие небольшие размеры. И с помощью дополнительной вот этой втулки они просто вот так вот раскладываются. Получается вот такие длинные. Так, ну что, как я и говорил, открываем замки. На внутреннем тенте тоже также замок имеется. И открываем замок с другой стороны. Отстегиваем липучки, которые находятся вот на на юбке. Вот так вот она и открывается. Вот так вот выглядит палатка берег. Роль пятой стенки. Я ее специально не стал опускать. Роль пятой стенки здесь играет вот одна из сторон внутреннего тента. То есть он крепится вот на таких вот здесь пуговицах с петлями. Здесь еще на каркасе вот на таких липучках. То есть можно отстегнуть. Также здесь имеются молнии. Опустить ее и молнией застегнуть до самого низа. Просто я сейчас этого делать не буду. Скоро уже стемнеет, надо торопиться. Так, москитная сетка здесь уже поднимается полностью вся. По бокам вот замки имеются. С одного бока. С другой также стороны к полу пристегнута она на замке. То есть замок расстегиваем. Все, и как ролл-ставни поднимаем, сворачиваем. Вот так вот москитка убирается и крепится наверху палатки. Вот такой вот шикарный вид имеет палатка. Внутри чистенько, все беленько, светло, тепло и приятно находиться. Уют как дома, можно сказать. В палатке берег еще есть возможность прикрепить, но это уже идет как доп. Опция, дополнительные опции за отдельные деньги. Можно будет прикрепить москитную сетку. То есть она по всему периметру будет вот так вот идти 3 стороны. И крепиться она будет вот на липучку. Есть липучка такая. Она идет по всему периметру, то есть со всех 3 сторон. И будет еще такая как дополнительная палатка, как шатер. Отличная вещь, я считаю, отличное решение. Друзья, с палаткой берег также идет в комплекте стеклоткань, которая предназначена для укладки под печку. Такой достаточно большой отрезок. Сейчас рассмотрим с вами печь камин малая. Так, видите, да, тоже упаковывается в картонную коробку. Такая пленка пупырчатая. К печке имеется сумка. Достаточно такая качественная, хорошая, добротная сумка. Одним словом. Так, наверное, все внутри у нее. Оп, да. Вот, видите, даже есть рукавица для удобства.
положили. Ну, ребят, молодцы. Так, внутри труба идет. Так, это я понимаю, ножки. Прям в своем чехле ножки идут. Так, даже в комплекте есть пожарный извещатель дыма. Я так понимаю, правильно он называется. Даже батарейка есть в комплекте. Такие классные ножки. Вставляем каждую ножку. Стенки, вот эти вот боковые, они снимаются, можно их снять. Вставлено такое стекло, поэтому печка называется камин. То есть такой эффект камина. Положили туда дров и зимними или осенними тихими вечерами наслаждаетесь вот этой вот атмосферой домашнего уюта. Слушайте вот это трескание дровишек. В принципе, эта печка и подкупает вот этим вот эффектом камина. Не знаю уж, какие свойства действительно у этой печки, как она будет греть. Но все это на рыбалке будет испытываться, конечно. Я так понимаю, это две дополнительные стенки такие. Они будут вставляться за место вот этого стекла.